от всех работников искусства и культуры, от музыкантов, поэтов, композиторов, художников, писателей. Я от всей души поздравляю каждого жителя города Новочебоксарска, большого и маленького, толстого и худого, молодого, пожилого, всех-всех-всех. А каждый из нас, новочебоксарцев, это частица нашего любимого города. Мы составляющая часть, как бы часть семьи, как жемчужина в короне Новочебоксарской империи. В этот теплый летний вечер так приятно чувствовать атмосферу праздничного города. На душе спокойно, легко, празднично. И вот это состояние души я желаю каждому новочебоксарцу и каждому гостю, который приедет праздновать этот юбилей.